Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие, любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Кому плохо из-за вас? Давайте посмотрим, кому прилетело, либо кто пожалел, либо там досталось, может быть, от высших сил, вот кто там вас обижал. Давайте посмотрим, кто эти люди, либо кто этот человек и что случилось. Загадайте, пожалуйста, на себя. Пусть нужная и важная информация для вас, мои дорогие и любимые, обязательно откроется. Просто загадайте на себя. Все остальное откроют высшие силы. Я прошу высшие силы дать возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Так, а тут прям целый террариум. Что за изобилие всяких гадов. Ой, мои хорошие. Ну да, это же общая отсыпка, в принципе, понятно. Я сейчас буду перечислять то, что я вижу, а вы уже там сами для себя понимаете, ваш или не ваше. Вот показывают человека, скорпионом показывают. Да, это точно мужчина. Возможно, кстати, рожден под знаком скорпиона. А возможно, по сути своей скорпион. Человек, который буквально клялся, божился, что никогда вас не предаст, никогда не будет вас обманывать, там, изменять вам никогда не будет. Да? Там, говорил, постоянно об этом говорил, и от вас, значит, требовал таких же клятв. Вот я клянусь, и ты клянись, да? И вы считали его там честным, нормальным, адекватным. А потом этот человек просто обнаружил сам себя, буквально ужалил вас вот этим своим жалом. Вы когда всю правду узнали про этого человека, у вас дыхание перехватило, и, скорее всего, сердце просто вот ёкнуло раз и куда-то вот в пятки ушло. Вот настолько поганым человек оказался, настолько вот он и предавал, и обманывал, и гулял, и просто вот ужасные вещи делал за вашей спиной. А человек, который не просто обманул, нарушил клятву, нарушил, вы не обманывали и ничего не нарушали, а этот человек нарушил. Этому человеку очень плохо. Я вижу этого человека в состоянии обреченности, безнадежности. И вы знаете, что-то случилось с этим скорпионом, как будто бы вот, хвост ему оторвали, либо прищемили, возможно, хвост. Может, речь идет именно как раз-таки не про хвост, а про детородный орган. И что-то могло случиться, да, и случится что-то непоправимое. Но вот больше мне идет, да, что человек обманул, предал, изменил. Да, при этом клялся, что я никогда этого делать не буду, но обманул клятву, обманул высшие силы, вас обманул. И вот что-то случилось его, значит, либо здесь потеря полной потенции, либо какое-то заболевание, либо травма еще могла произойти. Что-то произошло. И вот уже и скорпион, не скорпион, а так половинка. И, конечно, плохо, потому что не потому, что он лишился, да, своего этого органа, а потому что без вас очень плохо. Потому что вы единственная женщина, кто по-настоящему любила, понимала, заботилась, берегла, всю себя посвящала. Таких, как вы, больше нет. Их просто не делают. Их нет и не будет у него в жизни. А вас он потерял. Он знает, что вы не простите. Он знает, что, в принципе, да, не сможет заглянуть вам в глаза после всего того, что произошло. И вот обреченность мне идет по этому человеку. Да, будет молчать, как рыба, немая рыба. Куда-то вот он заехал, либо где-то он далеко находится. И чахнет, вянет, потому что семьи нет, близких людей нет. Какая-то, вот знаете, хитрость и обман рядом с ним. Вот как сам себя обманул, да, сам сыграл и сам проиграл. Человек сам себя за свою подлость и хитрость ненавидит. За то, что было все, но все потерял, по глупости потерял. Конечно, плохо, конечно, хорошо уже не будет. И плюс то, что лишился, да, своего этого жала. Так, возможно, ему и надо. Мои дорогие, считайте, что высшие силы за вас отомстили по полной.
И тут уже жизнь такая неполноценная, без радости, без надежды, без семьи, без вас. Ужасная жизнь у этого человека. Человек уже ничего не хочет. И, возможно, ну, не знаю, человек, может быть, будет искать спасение, там, религии, например, обычно ищут. Но мне кажется, что до конца так и не восстановится, да, до конца так и не вылечится. Вот именно как-то вот скорпион, вот это жало оторвано и нарушение клятвы показано. Да, возможно, он там за какой-то женщиной погнался, либо с кем-то там спутался, думал, что птицу счастья поймал, на самом деле лишился самого ценного в своей жизни вас и, конечно же, это своего этого органа, да, лишился. Ну, для скорпиона, да, жало — это жизненно важный орган. Благодаря своему этому жалу скорпион находится, защищается. Ну, у мужчин, конечно, по-другому работает, но тем не менее, да, это тоже очень важно. Все, песенка спета, жизнь разбита. И кроме боли, кроме отчаяния, ничего у этого человека больше в жизни нет. Вас вспоминает часто, как самое лучшее, что было в его жизни. Вот как мечта, дымка счастья. Вот то, что было, и то, что он потерял, то, что он упустил. Ну, как говорится, кто виноват, да. Если дураком родился, но кто виноват? Жало прищемили, жала больше нет. И все. Дальше уже забвение. Так, еще показывают крысу. Ну, это 100% про какую-то женщину. Крыса, причем крыса мелкая, облезлая, такая пакостница, не способная на какие-то серьезные поступки, а вот так, знаете, гадить из-под тишка и понемножку откусывать. Да, вот такая вот крыса. Женщина, некая женщина, которая, возможно, вы про себя ее крысой называете, возможно, у нее лицо чем-то похоже на крысиную морду, возможно, хотя крысы, они очень милые на самом деле, да, особенно домашние, декоративные, да и даже дикие крысы, симпатичные. Возможно, эта женщина именно прославилась тем, что она крысятничала, возможно, постоянно там не свое брала, либо в чужие жизни лезла, да, всем гадила, всех травила, да, своей этой завистью, подлостью. Этой женщине очень плохо из-за вас, потому что она явно недавно где-то была, она к кому-то обращалась, у нее, смотрите, какой огромный зуб на вас, и вот ей очень хотелось этим зубом вас прокусить. Возможно, она ходила к эзотерику, к магу ходила, может, к экстрасенсу ходила, кому-то она ходила и хотела, возможно, ну, либо узнать будущее, либо вас просмотреть, либо, возможно, какую-то работу на вас заказать. Ну вот прям хотелось ей очень реализовать этот свой зуб. Вот. А ей очень страшные вещи сказали, от чего у нее там и глаз дергался, и дыхание перехватывало, и она там и бледнела, и краснела, и прям обильно потом покрывалась. Что-то ей сказали, возможно, из серии, что куда ты полезла, ты на кого руку подняла, ты вообще понимаешь, с кем ты связалась. Но вот ей очень было плохо, ей до сих пор плохо. Она вот до сих пор в себя еще не пришла, хоть тут значительное время уже прошло. Тут не один день, не два, тут, возможно, недели две прошло. И у нее свет померк, понимаете? И ей так стало страшно, что вот ей прилетит, что пойдет откат, что будет обратка, что вы узнаете, что она — это она, да, и она причастна к каким-то негативным событиям в вашей жизни, что она у вас украла что-то, да, либо там вмешалась во что-то важное для вас. Но тот, к кому она ходила, такое она говорила, что этой крысе вот прям ее мутит, да, ей ничего не хочется, у нее потеря аппетита, у нее желание как можно глубже в землю закопаться, да, чтобы никто не видел, не узнал, все бросить и куда-то вот прям сбежать, на другой континент сбежать, да, возможно, на другую планету перелететь, но потому что страх буквально в кости вошел у нее, и ужасное зрелище. А еще эта крыса, она к бутылке пристрастилась. Может, она и раньше любила, да, не дура была выпить. А теперь это все ее и успокоительное, и микстура,
и лекарства, и вода, и еда. Вот все в бутылку заглядывает. Мне вот кажется, что она сопьется. Либо, знаете, у нее может болезнь на почве злоупотребления, да, какая-то возникнет. Но ничего хорошего не ждет эту крысу. Почему поверила? Ну, наверное, какие-то аргументы привели, либо человек, который пользуется репутацией, да, может быть, человек там что-то личное ей сказал, о чем знала только лишь она. И вот, да, ее просто накрыло. Накрыло таким густым черным туманом, из которого просто невозможно выйти. Вы подумайте, вот сейчас вспоминайте, вот негативные женщины в вашем окружении, что с ними происходит, бухают ли они, либо они куда-то пропали, вы давно о них ничего не знаете, не видели. Вот одна из этих женщин, прям самая главная крыса, вот ее накрыла, я вижу, очень сильно переживает, очень сильно боится. И я так понимаю, что ей сказали, что защиты нет, что ты уже достаточно зла наделала, и отвечать тебе придется по-любому. Да? То есть защититься от этого нельзя, перевести, там, скинуть нельзя. И ни храм, ни молитва, ни святая вода, ни четверговая соль, ни какие-то там супер магические артефакты уже не помогут. Ну, то есть буквально ты себе подписала приговор тем, что к вам полезло, именно конкретно к вам. Вы, наверное, какая-то особенная, да, либо, ну, мало ли, человек, который под особой защитой, либо вы редких кровей человек, да, возможно, вы из рода сильных духовников, либо вы из рода сильнейших магов. Очень часто люди не знают прошлого, не знают всех особенностей своего рода. Это нормально, да, это не обязательно, что вот вы не знаете, кто были там ваши дедушки, бабушки. Бывает так, что в роду, да, особенно если это магия, люди скрывают, да, скрывают, чтобы никто не узнал. Особенно раньше люди скрывали, потому что и религиозные деятели были достаточно агрессивны, и политика такая была, да, что, ну, нельзя было об этом говорить. Ну, сами понимаете, да. То есть, в принципе, вы можете помнить своих бабушек, прабабушек и считать их нормальными, обычными женщинами, а по факту там были еще те маги, волшебницы, кудесницы. Давайте посмотрим, почему у вас такая защита. Ох, птица высокого полета. Птица, род. Род – это ваш род. Что-то вот в родовой системе вашей от мужчины передалось. Либо мужчина был тем, кто это все начал. Секрет, тайна, не раскрывают. Но от мужчины пошло. Сильная магия. Ну да, в принципе, птица здесь вообще какой-то орел нарисован. Птица высокого полета. Магия, скорее всего. Либо мужчина вообще мог быть, знаете, служителем культа, например, экзорцистом. Да, что вот прям зло его боялось, трепетало рядом с ним. Но это тайна. Тайна вам раскроется не сейчас, но позже. Сейчас еще вы не готовы узнать всю правду. Либо вы не готовы узнать правду и сразу принять эту силу. Может быть, чуть позже это все к вам придет. Но вы точно узнаете. Ладно, с этой крысой все понятно. Недолго ей бегать осталось. А бутылочка ее точно покупит. Ну, алкозависимость — это уже все приговор. Нет, не выйдет. Тем более вы знаете, да, наверное, что женский алкоголизм, он практически неизлечим. Так, еще. Вот здесь какая-то семья жаб. Семейный какой-то подряд. Здесь жабы разных размеров. От огромной в бородавках жаба, может, там родинки на человеке, до какой-то мелкой лягушки. Но они как связаны, как семья. Возможно, это ваши родственники, а возможно, родственники со стороны вашего партнера, там, мужа, жениха, может, даже бывшего. Самая главная женщина, я так понимаю, что она, ну, в возрасте старше, чем вы, и у нее какие-то вот прям родинки, бородавки, вот как, знаете, налеплено на ней, потому что она подвержена к тому, чтобы на ней вот это все росло. Женщина громче всех квакает, завидуют вам очень сильно, завидуют. И смотрите, еще идет информация, что вот она научила других.
вас не любить, вам завидовать и видеть вас, ну, вот как врага, либо объект зависти, вот как-то так мне идет. То есть, если бы не она, вот эти другие, ну, никогда бы не стали этого делать. Ну, либо, может быть, не в таком объеме, да. Но вот как-то вы связаны все-таки все вместе, а эта женщина, она прям, ну, как свое потомство, получается, научила, да, таким делам. Зависть сильнейшая. Считают, что вы там палец о палец не бьете, что вам все с неба летит и падает. Считают, что вы буквально вот родились золотой ложкой, что вы очень хитрая, что вы все нечестным путем под себя гребете, что вы там с родственниками не считаетесь, что вы слишком много о себе возомнили, что вы слишком высоко голову подняли. Там очень много претензий в вашу сторону, но этой жабе плохо из-за вас. А знаете, почему ей плохо? Потому что она в душе постоянно вот как ваше себе желает и вас проклинает. А еще вижу, что эта жаба причастна к тому, что какие-то вещи у вас пропали. Ну вот буквально ваши забрала. А вместе с вашими вещами она забрала и ваши неприятности. Ну вот высшие силы распорядились так. Раз ты забрала, раз ты украла, значит, забирай не только вещь, но и забирай плохое. Подумайте, что у вас пропадало, чего вас лишили, что у вас было отобрано. Либо вот вы пришли, а чего-то нет. Вот это все ушло к этой жабе. Жаба забрала. Жабы, они же еще и жадные, да? И с вещами она забрала еще и ваши болезни, ваши беды, негативные программы, забрала все ваши неприятности. И у нее прям случился какой-то катарсис. Черный рог изобилия открылся над ее головой. И над головой вот этого ее потомства, ну ее, как получается, кто-то, может, дочки, сыновья, внуки, ну вот близкие ее люди, да. И она просто в шоке, она не понимает, что происходит, почему беды начались, откуда это все. Буквально, знаете, вот как решето мне идет, да, через это решето вода со всех этих клеточек льется, она там пытается как-то что-то там придумать, чтобы остановить этот поток бед, а оно ведь дальше льется, еще и напор усиливается. Забрала. Высшие силы так распорядились. За зависть, за подлость, за воровство решили ее именно так наказать. Понимает ли она, что из-за вас? Понимает, догадывается, даже может не понимает, но догадывается. Почему? Потому что у нее начались ровно такие же проблемы, которые были у вас. А поскольку она про вас очень многое знает, она такая, блин, да как так, да что происходит? Вообще она думает, что вы что-то на нее сделали, да, какой-то переклад. Но на самом деле она сама сделала этот переклад, когда ваши вещи забрала, либо ваши вещи украла, либо что-то вот то, что принадлежало вам. Тут неважно что, даже какая-то вот мелочь, понимаете, самая там банальная мелочь, и вот на нее это все перешло, и на ее близких перешло. Поскольку их много, да, всем досталось. И вот почему я говорю, что это потомство, потому что они связаны, вот как родовой линии связаны. Так что не сладко этой жабьей семейки, но так им и надо, да, надо быть в первую очередь людьми, а не жабами, тогда таких проблем не будет. Ну и опять же, есть же заповедь, да, не укради, так и написано, не укради. Это даже не только про то, что воровать плохо, но то, что можно и украсть не только вещи, но и беды забрать, болезни забрать, да все можно забрать. Вот и все. Дальше, вот тут показаны змеи, они переплелись, как будто бы в восьмерке, да, 2 восьмерки, а змей много. Я даже не могу сосчитать. Ну, восьмерки у нас что? Символ работы. А змеи — это враги, недоброжелатели, хладнокровные твари, которые спят и видят, как бы вас укусить. Ну, скорее всего, на работе, либо в бизнесе. В учебе еще может быть, да, в каком-то мастерстве, таланте. Вот где есть подобные вам люди. Допустим, вы работаете, да, коллеги в коллективе. Вы занимаетесь бизнесом. Это ваши конкуренты. Люди, которые занимаются подобными вещами. Ну, либо вы учитесь, и это могут быть и преподаватели, и это могут быть другие студенты, там, сокурсники всякие.
Но змеи есть, их много, все они ядовитые, все они только лишь мечтают о том, чтобы там укусить, задушить. И вот они еще между собой как-то тоже, знаете, вот прям что конкурируют, наверное, не только с вами, но и между собой, да, потому что очень плотно сплелись они все. Две восьмерки показано. Может быть, на текущей работе и на предыдущей работе. Либо завидуют там не только конкуренты, но и, допустим, клиенты, да. Такое тоже может быть. Смотрите, эти змеи, они друг друга пожирают. Им плохо из-за вас, потому что вы настолько высоко задрали планочку, вот настолько вы далеко от них стоите, на таком прям пьедестале высоченном, что им никогда до вас не добраться, потому что они змеи. Они не могут взлететь, да, на такую высоту, на которую вы взлетели в свое время, либо взлетели вот сейчас. И, конечно, они там бесятся, со злости друг на друга кидаются, сплетаются и друг друга пожирают, друг друга душат, друг друга отравляют. Да, это отчасти из-за вас, потому что вы показали мастерство, вы показали самый высокий уровень, вы показали, что значит по-настоящему квалификация, знание, умение, талант, способность. Им никогда этого не достичь. И поэтому они там просто бесятся и от злости вот это друг друга, да, друг друга поедают. Это самое, вот, как сказать, ужасное, то, что я вижу. Конечно, выживут, возможно, какие-то там единичные змеи, но, тем не менее, большинство из них просто вот будет растерзано и съедено. Вам бояться этих змей не надо. Вы настолько высоко, вы настолько вот в зените в своем находитесь, им никогда не приблизиться. Они могут мечтать вас укусить, да, либо оторвать от вас кусочек, но никогда они к вам не приблизятся, ни при каких условиях, ни на каких обстоятельствах. То есть такого быть не может. Вот и все. Да, из-за вас им плохо, но ничего с этим поделать они не могут. И вам бояться тоже не стоит. Дальше показан самый неожиданный момент. Здесь показан большой жук с такими длинными усами, с таким красивым брюшком и с крылышками. Жук, я вам скажу, это хороший знак, особенно для женщин. Жуками обычно показывают очень респектабельных, благородных женихов, мужчин. Жук, который страдает без вас, либо жук, которого вы очень сильно задели, зацепили, и он вот ни о чем, кроме как о вас, думать не может. Некий уверенный в себе, респектабельный и благородный мужчина, ну, я так понимаю, влюбился в вас, либо очень сильно заинтересовался, и ему плохо, потому что нет доступа к вам, либо нет возможности с вами общаться. Может, он вас там один раз увидел и теперь думает, а как подойти, а с чего начать, а как представиться. И вот этот мужчина, он сейчас в таком состоянии меланхолии, грусти, тоски по вам, да, не знает, где искать, либо не знает, что предпринять. Возможно, вы вообще замужем, да, возможно, у вас семья есть. И он такой, блин, что же мне делать? Вот ходит там, лапки свои заламывает и придумать не может. Но вы очень ему понравились. Прям в сердечко самое попали. Вот ваш образ в сердечке зафиксировался. Знаете, как татуировка с вашим ликом у него в сердце. И казалось бы, да, все есть. Деньги есть, работа есть, хорошие условия есть. Но вот живи, радуйся. А он не может. Не может, потому что вас нет. Нет в его жизни. И вы знаете, я скажу так. Пусть не сейчас, но этот жук что-то придумает. Он найдет какой-то повод, абсолютный повод для того, чтобы выйти с вами на связь, либо к вам приблизиться. Он сейчас об этом думает, правда, ничего пока не придумал, но тем не менее, это в будущем я вижу, что он найдет повод. Вот даже ни одного подозрения с вашей стороны не будет, что у него какие-то вот личные намерения. Вам будет казаться, что вот мужчина там заинтересован во мне как в сотруднице, либо в специалисте, либо мужчина такой добрый, благородный, помочь мне хочет. Да? У вас мысли будут очень наивные по поводу этого мужчины, а мужчина еще тот жук, да? И не зря говорят. Будет ходить там вокруг вас кругами, показывать вам небо в алмазах и потихонечку просто вот проникать в вашу жизнь.
чтобы вы к нему привыкли, чтобы вы в нем мужчину рассмотрели, ну и чтобы вызвать ответные чувства. Прям ухаживать будет. Не так вот, как ухаживает парень за девушкой, а вот окружит вас заботой и любовью, станет неотъемлемой частью вашей жизни, чтобы вот прям привыкла, да, и все, и больше без меня не смогла. Вот как-то так будет действовать. Очень хитро, но с другой стороны, на то он и жук, да. Уже все в жизни своей, все, что хотел, реализовал, всего добился, а теперь вот любви захотелось, да, личного счастья захотелось. Вот он выбрал вас. Он выбрал вас. Знаете, что некий человек у вас влюблен, и эта влюбленность, она все сильнее и сильнее в любовь превращается. И, он хитрый, он, в хорошем смысле хитрый, он обязательно вас добьется. Вот помяните мое слово. Мои дорогие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.